Мне кажется, неплохо. Блядь. Заряжать можно, спасибо. Чего? В смысле? Какого? Ты шо, опять? Я тут выйду. стоишь? Не, там слишком опасно туда заходить. Ребят, вызовите пожарных. А вам нормально? Бля, даже покушать нормально не Надо могу. подуть. Машины поразлетались, вы что натворили? Где моя БМВ? Сейчас подуем. Владимир, вы нормально? Все, я потушил. Капец. Что вы сделали в БМВ тупо в хлам? Давайте я починю вам вертолет, подождите. Не надо ничего чинить. Девушке не надо. Почему? Да блядь. Сейчас опять все разлетится. Там живу. А ну что ты делаешь, тупой? Там у нас у десантника парашют открыт. Владимир, что будем делать? Ой, не сядьте. Или что? Зачем? Куда? В машину сядь. Сантик, это бай. А вы эльфийский понимаете? Понимаете эльфийский вообще? Понимаем, понимаем. F1 коннект, реконнектнись, пожалуйста. Понятно. Да ё-моё, что вы делаете? Я починила вам Меня вертолет. придавит сейчас. Толкай. О, Владимир, что Не толкай. Привет. Наконец-то зашел. А, сейчас, секунду. Ребят, я вам починила вертолет. Он сейчас и машину снесет. А где? А смотрите, они улетели. Полетели. А у тебя есть отвертки? Есть отвертки? Ага. Машины не Ага. лежат другой. Понятно. Я же говорила, чтобы он лучше бы реконнектнулся. А они уже на втором вертолете. Ну, на машине, так хотел сказать. Ну да. Капец. Не, ну это шедевр просто. Я откачу, вы не против? А что здесь происходит? Я прав. Ой. О, вон они там. Смотри. А что происходит? Такое. Ля, я походу. Посмотри наверх. О, он летит. Чё это такое? На телефоне можно. Чё это такое?